Так в Ингушетии стало еще одним промышленным объектом больше. Этот цех призван улучшить экологическое состояние целого региона. Каждый год экологии республики наносится непоправимый вред. Во многих предприятиях, многоквартирных домах и социальных объектах нет очистных сооружений, не говоря уже о частном секторе. Эти проблемы не раз поднимал на совещаниях глава региона. Мы абсолютно экологическая республика, абсолютно с прекрасными реками, с прекрасными селами нашими, городами нашими, экологически чистыми, вдруг очутились у того, что у нас оказались предприятия, заводы, больницы, торговые центры, многоэтажные здания выгребными ямами. И поэтому я очень благодарен сегодня, что предприятие Росэкология основу заложила у нас здесь. Это сегодня абсолютно только начало. Они строят целый завод, предприятие. И я надеюсь, что благодаря им, мы сможем потихоньку, улица за улицей, село за селом, город за городом привести в порядок, потому что я не хочу выделить. Дело отъезжаешь, дело хейржнахдывай. Но тахан воиндуалорды войти в речку, ни одной речки, вон, Росприроднадзор подтвердит вам, купаться нельзя. Ни в одном водоеме нельзя. Озеро, пруд. До чего мы дошли? Поэтому мы должны быть благодарны, что сегодня это предприятие открывается. Я приятно удивлен, что как только у нас предприятие это зарегистрировалось, оно зарегистрировано и налоги будет платить здесь. Но мне приятно, что у них уже заказы, говорят, около 30 с Краснодарского края. Уже с Азербайджана, говорят, у вас делегация приезжает. С Чеченской республики. И соседи наши будут приезжать. И мы здесь, если будем службы, которые от них зависят, и налоговая служба, и другие предприятия, должны способствовать развитию. Оно будет межрегиональным у нас предприятие в будущем. Межрегиональным. В последующем, может быть, какие-то филиалы, они отсюда будут строить где-то. Начать работу, по мнению главы региона, стоит с самого чистого Джерахского района Ингушетии. Там выправить ситуацию легче всего. А далее стоит заняться и другими муниципальными образованиями. С просьбой объяснить жителям региона, что так продолжаться не может, Махмуд Али Калиматов обратился к главам администрации сел и районов. Вы должны разъяснять, пояснять и объяснять людям. И мы должны обеспечить, а у нас очень большое количество. Считайте, 90%, если не брать Магаз и Назрань. У нас там и то в Магасе уже она переработала. Надо ее реконструкцию проводить, насколько я понимаю, очистных сооружений. То есть у нас сегодня необходимость этого. Из Роса не полезет в речку. Вы же видите, немножко жара и бирыш, вы медишь, бирыш. Бак могу видишь, а че делается, речка ж двохпуш, ну ча двохпуш, ах, могу ждать, свалываешь. Ну, вы должны понимать, что экология – это одна из составляющих, что мы кушаем, что мы пьем, где мы купаемся. Это формирует здоровье наше внутреннее. И я думаю, и главы районов, городов, Юрдая-Ахрви, вот, сельские поселения, станицы, деревни, имамы, Вайдижа, Алам, Нахак, надо нам продвинуть это. Сегодня я знаю, что это будут рабочие места. Для нас это тоже важно. Специалистов. И у нас в колледжах, кстати, вот директору обращусь, Фисенко, да? Вот. Мы уже должны готовить там специалистов.
местных ребят в колледжах. И на это надо обратить внимание министру промышленности и министру образования, чтобы мы молодежь учили. Бог бацы яхаш, Бог бывей, шорт Бог бывей. Только бегвал цикирыш, бегвал макер. У нас, кроме Жайравского района, насколько я знаю, пока сохранили мы там. Но там в первую очередь надо начать. Вот я Лиану Мухаммеду говорил, и вы уезжали, по-моему, вы туда, да? Вот надо Жайравского начать, потому что там же у нас отдыхающих за 100 тысяч в прошлом году было. Это только иногородних. А если с нашими посчитать, там более 700 тысяч. Представляете, сколько там нужно нам внимательно отнестись к экологии, к очистным сооружениям. И поэтому очень большая надежда у меня на службы Росприроднадзор, Роспотребнадзор, Министерство природных ресурсов и на глав, особенно на глав и на руководителей сельских поселений, сел, станиц. Это очень важно. И если каждый застройщик, уважаемый министр, да, Михаил Зинович, если каждый застройщик уже сегодня должен закладывать очистные, мы с выгребными ямами не должны строить ни один частный дом. Уже надо заявку делать. Ни одну школу, ни одну больницу, ни один торговый центр или магазин. Если мы этого не поймем, то в ближайшее время у нас будут проблемы. Компания «Российские очистные сооружения» через Ингушетию расширяет доступность своей продукции для регионов округа. Ведь открытый здесь цех – это не просто площадка для производства, а целое представительство в СКФО. Это у нас первый этап открытия. То есть сам завод будет строиться в Карабулаке. И если здесь мы сегодня будем производить порядка 100-150 единиц изделий для частного сектора, то в Карабулаке по нашим планам вторым этапом идет установка линий по производству листового полипропилена. Таких линий на сегодняшний день в России всего 2, одна из которых принадлежит нашим чешским товарищам, которые нам, как оказалось, уже не товарищи. Поэтому третья линия в России будет открыта здесь. То есть мы будем производить весь перечень листового полипропилена от самого тонкого до самого, получается, 80-го, самого большого, крупного, который будет расходиться по всей России, потому что производители изделий из полипропилена находятся от Калининграда до Владивостока. На предприятии, когда выйдут на полную мощность, планируется трудоустроить до 80 человек. Пока же здесь работают порядка 10 жителей региона. Их готовили специалисты компании, которые прикомандированы на период обучения. Мы можем на сегодняшний день за месяц производить около 150 станций, локальных станций по очистке. На семьи, скажем, на частные домовладения. Вот это примерно наши мощности, но мы рассчитываем как и на частные домовладения, так и рассчитываем на социальные объекты. То есть у нас такая большая программа, экспансия, скажем так, потихоньку на Северный Кавказ. Так выглядят современные очистные сооружения, а компания планирует производить весь спектр очистных систем, а также оказывать полный набор услуг, в том числе установку согласования с органами государственной власти и сервисное обслуживание станций. Раз у нас здесь производство, то есть все представительство будет здесь, как головное, по СКФО будет находиться в Ингушетии. Вот, а все уже остальное, вся продукция будет расходиться по региону именно отсюда. То есть и офис головной будет здесь. У нас уже планируется сейчас даже производство здесь и отгрузка на Азербайджан с первой машины, станции уже. То есть 2 станции они берут сейчас экспериментально и сразу же заказывают следующую машину. То есть вот Азербайджан у нас уже соглашение заключено с Азербайджаном. Каждая такая система представляет собой аэрационную станцию для очистки, что позволяет достигнуть до 98% результата. А весь материал, который используется в цеху российского производства, потому и санкции не помеха. Плюс в этом производстве в том, что не только они строят, они их устанавливают, они их сопровождают. У нас больная тема для нас, то, что те, что построены, некому их эксплуатировать. Так, а вот как Роспотребнадзор, я говорю, очень нужная тема. И вообще основное население, которое живут
водоохранных зонах. Мы же понимаем, у нас грунтовые воды не очень глубоко залегают. В любом случае негативное воздействие наших, в основном 90% населения, это поглощающие ямы, мы же знаем. Вот будем работать с населением, я и обращаюсь, советую, предлагаю, что необходимо переходить на данные, подключаться к этим локальным очистным сооружениям. А со своей стороны мы будем только помогать и лаборатории привлекать, и как специалисты сопровождать будем, чтобы насколько это все действительно работает, мы будем сопровождать, обещаем. В конечном итоге мы добьемся улучшения качества воды, улучшения состояния наших водоемов, рек. И я думаю, в ближайшем будущем, если люди поймут, что это такое, а мы постараемся донести такое поручение главой, дано всем соответствующим структурам, главам муниципального образования, мы получим, конечно, хороший результат. У очистных сооружений нового поколения масса достоинств над аналогами. Они не гниют, в отличие от металлических, их легко установить, да и степень очистки намного больше. Муслим Ганиев, Магомед Дидигов, Новости 24.